Так, друзья, закончили мы наш объект. Готовый результат нашего замечательного потолка. Это гостевой дом. Одно помещение. Наше дерево. Красиво обошли. Световая линия слот. Она же является разделителем. То есть прямоугольник. И уже формировали плоскости потолка по световой линии. Камин. Профиль с отступом, чтобы не передавался нагрев на профиль. Там закрыли черным уголком. Шикарный вид.